Я работаю начальником охраны пансионата Рута. Ну, значит, сегодня утром где-то порядка 4.40-4.45, значит, поступил звонок не от старшего смены охраны, о том, что одно из киосков на рынке, видно ну, следы задымления, дым идет с киоска. Вот. Когда выбежали, вместе с охраной выбежали на рынок, там уже были охранники, взяли огнетушители, значит, сработала сигнализация и сильный дым шел с ларька. Значит, потом уже видно, что внутри что-то уже начало гореть. Вот. И как только ролет немножко прогорел, начал, начался доступ кислорода, уже сильное возгорание. Пытались своими силами затушить. Вот. Значит, использовали они тушители порошковые, но из-за сильного огня не они смогли, не смогли справиться, скажем так. Площадь пожара составила 900 метров квадратных. Работало 6 подразделений пожарной охраны и подразделение Министерства обороны пожарной машины. При пожаре выхвалино 40 человек, отдыхающих. Уничтожено пожаром рынок, летний рынок и летний кинотеатр. Корпус, жилой корпус, удалось отстоять.